Спасибо. Ты спас меня.
Думаешь, готов сразиться на арене? Завещание написал. Нужна помощь! यो बदमास प्राकृतिक तत्त्वबाट तयार पारिएको Хочешь на арену сырой? Ставьте больше, ставьте чаще. Готовьтесь к кровавому зрелищу и предсмертным крикам. Да будет кровь! Ну же, похлопаем нашим бойцам!
विश्वास गर मलाई चुनौती मनपर्छ यदि त्यस्तो भन्छौ भने म पनि यसमा निश्चित छैन प्राकृतिक तत्त्वबाट तयार पारिएको कहाँ गएको थियो तिम्रो आमा छैन सक्नु भयो मलाई Отличная охота, Джай. Спасибо. Привет. Теперь я должна брать пару. Ну, может быть. Голодный медоед! На помощь! Помогите! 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 Бешеный медоед!
бою! Пулю не отгонишь! Объявление от Министерства внутренних дел и социальной гармонии. Вы нужны пирату как никогда. Золотой путь – эпидемия, которой ныне болен. Убить тебя будет просто! Атакуй, Сэм! Из-под земли достать, ублюдка! Держать позиции! Лежать, сука! Министерство внутренних дел и социальной гармонии. Вы нужны пирату как никогда. Золотой путь – эпидемия, которой ныне болен весь пират. Пейган Мид собственной персоной убеждает вас вступить в армию короля. Остановите волну зла и тирании. Присоединяйтесь к Пейгану. Да озарит вас свет Пейгана.
Скажи спасибо, что... потери. Мин будет в бешенстве. Зачесать место! Найдите сукина сына! Давайте уже убьем сучонка и займемся своими делами! Еще трупы! Всем быть начеку! Следы, небось, не замел. Я сейчас его найду, чтобы он сдох! Держи ухо восток! Ешь дело! Разберусь с ним! Вызывай! Ты просто еще один странный труп!
Спасите моих... Что там с пчелами? Ты поможешь мне? Армия отняла мою... Поблизости нашли золото. Этот адский пес прикончит любого, кто его... Прикрой, я его выкурю. Я тебя вижу, Герцина!
Это был кошмар!
Я вхожу! Можно тебя на минуту? Думал ты, обнаружи меня! Осторожно! Именем короля! Это наш бой! Вижу противника! Социальной гармонии. Он над нами! Цель вперед! Запрещается грабить трупы Я твой друг, зверя брошу! снаряжение собственность Пейгана. Взять их, значит обокрасть нашего великого вождя. Все штатские, схваченные за ограблением трупов солдат армии короля, будут арестованы и наказаны. Да озарит вас свет Пейгана. Надо найти его сейчас же! Стреляет! Кто-то стреляет! Они заплатят! Сдохни! Это наш бой! Помните учение! Ну что, найдите его след! Понял!
Оу. Вижу Гейла! Не знаю, как... Благодарить тебя. Все нормально. Солдаты не понимают. Истинное золото не металл.